Друзья, задумывались ли вы когда-нибудь, как ведут себя настоящие чемпионы за пределами ринга? Сегодня я хочу поделиться с вами историей, которая произвела настоящий фурор. Хабиб Нурмагомедов, легенда ММА, мужчина с железной волей и огромным сердцем, оказался в ситуации, которая никого не оставила равнодушным. Все началось на обычной заправке, где он случайно встретил беременную женщину, но то, что он сделал дальше, стало настоящим подвигом человечности. Давайте вместе погрузимся в эту историю, которая демонстрирует, как один поступок может изменить весь день или даже судьбу. Хабиб остановил свой автомобиль Тесла на небольшой заправке посреди дороги. Ему нужно было немного передохнуть и купить воды. Был жаркий день, и машина, казалось, вибрировала под солнечными лучами возле бензоколонки. Внезапно его внимание привлекла женщина. Ее взгляд и выражение лица сразу привлекли его внимание. Женщина была явно беременна и выглядела очень уставшей. Маленький старый автомобиль, рядом с которым она стояла, и открытый капот явно указывали на проблемы. Хабиб подошел к ней и спросил: «Извините, вам нужна помощь?» Он мягко улыбнулся и спросил: «Вам нужна помощь?» Женщина сначала не узнала знаменитого бойца. Она лишь грустно кивнула и сказала: «Моя машина перестала заводиться, а мне нужно добраться до больницы на следующий осмотр». Хабиб моментально оценил ситуацию и, взглянув на двигатель, понял, что починить его быстро не получится. Однако это его не остановило. «Садитесь в мою машину, я отвезу вас», – уверенно предложил он. Женщина колебалась. «Это слишком. Я не могу принять такую помощь». Но Хабиб мягко настоял: «Не волнуйтесь, все в порядке. У меня есть время, а ваша безопасность и здоровье вашего малыша важнее всего». Наконец она согласилась, и они направились в ближайшую больницу. В дороге женщина узнала его и спросила: «Вы тот самый Хабиб Нурмагомедов?» Он слегка улыбнулся. «Да, это я. Я просто человек, который хочет помочь». По пути они разговаривали, и женщина рассказала, что ее муж находится в командировке, а она часто сталкивается с трудностями, будучи одна. Хабиб внимательно слушал, предлагая свою поддержку. Благодаря поддержке Хабиба они прибыли в больницу, где женщину сразу же приняли врачи. Пока она проходила обследование, Хабиб оставался рядом. Спустя некоторое время она вышла из больницы и поблагодарила его. Однако на этом история не закончилась. Хабиб совершил поступок, который потряс всех в больнице и саму женщину. Он достал ключи от совершенно нового автомобиля, который только что купил через свой телефон. Женщина не могла сдержать слез. «Почему вы это делаете?» – спросила она, с трудом находя слова. «Каждый из нас может помочь тем, кто в этом нуждается», – ответил Хабиб. «Это не про деньги, а про человеческое тепло». Женщина, дрожа от переполняющих ее чувств, заливалась слезами благодарности. Вокруг них уже собрались прохожие, удивленные необычным зрелищем. Но Хабиб оставался совершенно спокойным, словно для него это было привычным делом. «Вы не только подарили мне машину, но и вернули веру в людей», – произнесла она, едва сдерживая слезы. «В мире так много доброты, у всех много трудностей», – спокойно ответил Хабиб. «И если я могу хоть немного облегчить их, то должен это сделать». В этот момент кто-то из сотрудников больницы подошел и передал Хабибу записку от врача. В записке говорилось, что женщина ждет двойню, а ее состояние стабильно и все будет хорошо. Услышав эти новости, Хабиб улыбнулся. «Отличные новости!» – воскликнул он. «Значит, вы сильная мама, которая справится со всем». Он вернулся к своей машине, чтобы лично убедиться, что старый автомобиль заберут на утилизацию. Затем он оставил женщине координаты своего помощника на случай, если ей понадобится помощь в будущем. На следующий день история неожиданно распространилась по социальным сетям. Случайные свидетели опубликовали фотографии и короткие видео, на которых женщина получает ключи от машины. Подписчики бурно обсуждали поступок Хабиба. Одни хвалили его за великодушие, а другие делились своими историями о том, как им помогали в трудных ситуациях. Этот пост стал вирусным и собрал миллионы просмотров. В считанные часы количество просмотров его видео в социальных сетях достигло невероятных высот. Однако сам Хабиб узнал об этом только на следующий день. Когда журналисты начали задавать ему вопросы, он сказал, что не стремится к вниманию.
Для него помощь другим – это просто проявление человечности, которая должна быть неотъемлемой частью жизни каждого. Тем временем одна женщина, вернувшись домой, обнаружила нечто особенное в своем новом автомобиле. В бардачке она нашла небольшую коробочку, внутри которой лежала открытка с надписью «Для вашего нового старта. Пусть ваши малыши растут счастливыми. С уважением, Хабиб Нурмагомедов». В коробке аккуратно была сложена крупная сумма денег, которой бы хватило на то, чтобы обеспечить заботу о ее детях на долгое время. Она долго смотрела на открытку, перечитывая слова снова и снова, а затем сделала единственное, что могла. Написала Хабибу сообщение через социальные сети. «Вы не просто помогли мне в трудный момент, вы изменили мою жизнь. Спасибо вам за все», — написала она. Ответ последовал незамедлительно. «Помощь другим — это честь. Главное, чтобы вы и ваши малыши были счастливы. Ваши дети были здоровы и счастливы». После того, как сообщение женщины распространилось в социальных сетях, многие люди начали делиться своими историями о том, как добро изменило их жизни. История Хабиба стала символом человечности и вдохновила тысячи людей на помощь окружающим. Однако на этом приключения не закончились. Несколько недель спустя, когда женщина уже привыкла к своему новому автомобилю и спокойно готовилась к рождению детей, она получила неожиданное письмо. Конверт выглядел скромно, но внутри находилось приглашение на большое благотворительное мероприятие. Ее пригласили в фонд, организованный Хабибом, который занимался помощью матерям-одиночкам и семьям, оказавшимся в трудной ситуации. На приглашении была написана лишь одна фраза: «Вы пример того, как одно доброе дело может изменить все. Будем рады видеть вас». Когда она приехала на мероприятие, то была поражена его масштабами. Сотни людей собрались в огромном зале. Молодые, семьи, пожилые пары, дети. Все они выглядели счастливыми и полными надежд. Сегодня мы собрались здесь, чтобы отметить силу доброты. Я видел, как один маленький поступок может привести к большим изменениям. Каждый из нас может стать частью этой истории. Когда женщина услышала его слова, она почувствовала, что изменилось. После выступления она подошла к Хабибу, чтобы лично выразить свою благодарность. «Я даже не могу выразить словами, как ваша помощь изменила мою жизнь», — сказала она, держа за руку своего мужа, который недавно вернулся из командировки. «Благодаря вам я больше не боюсь будущего». Хабиб улыбнулся в ответ. «Ваш успех – это все, что нужно. Но теперь ваша очередь помочь кому-то другому». Она кивнула, осознавая, что теперь и сама хочет стать частью этого движения добра. Хабиб продолжил расширять свою благотворительную работу, вдохновляя других людей по всему миру. Люди объединялись, чтобы помогать друг другу, строя будущее, основанное на взаимной поддержке. Женщина, которая однажды встретила Хабиба на заправке, стала постоянным волонтером его фонда, меняя жизни других так же, как однажды изменили ее собственную. Спустя несколько месяцев, вдохновленная своим опытом, она начала организовывать мероприятия для поддержки беременных женщин, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. Она обратилась в фонд Хабиба, пришла идея создать специальную программу помощи будущим матерям. Она предложила свою кандидатуру на роль координатора. Хабиб с энтузиазмом воспринял ее предложение и лично посетил первое мероприятие, которое прошло в ее городе. Зал был полон женщин, их семей и волонтеров. На сцене помимо Хабиба стояла и сама женщина, теперь уверенная и сильная, готовая делиться своим опытом. Она подошла к микрофону и рассказала свою историю. Несколько месяцев назад я была растеряна и напугана ситуацией на заправке. Тогда мне помог человек, который не только изменил мою жизнь, но и дал мне силы поверить в себя. Я хочу, чтобы каждая женщина знала, помощь всегда найдется, и вы не одиноки. Ее слова были встречены аплодисментами, а после мероприятия многие подходили к ней, чтобы поблагодарить за вдохновляющий пример. Тем временем фонд Хабиба с невероятной скоростью распространял новости о добрых делах и поддержке по всему миру. Один из крупных спонсоров стал одним из самых активных участников программы. Вдохновленный рассказами о благотворительных проектах, он предложил выделить средства на строительство целого центра поддержки для женщин и семей, оказавшихся в сложной ситуации.
Хабиб принял активное участие в проектировании этого центра, убедив, что это должно быть место, где женщины смогут не только найти временное убежище, но и получить образование, чтобы начать новую жизнь с чистого листа. На открытии центра женщина снова была рядом с Хабибом, но теперь уже не только как благодарная мать, но и как соратница, помогающая реализовать эту грандиозную идею. Одним из первых проектов центра стало создание стипендий для женщин, желающих продолжить образование или открыть собственное дело. Женщина, с которой все началось, была назначена главным куратором этой программы. Она встречалась с участницами, вдохновляя их своим примером, хотя каждый из их проектов начинался с простого акта искренней помощи на заправке, теперь это переросло в фонд, который стал частью глобального движения взаимной поддержки. Жизнь женщины была полна радостных событий. Ее муж, который раньше не проявлял интереса к фонду, теперь стал активным участником. Их дети, хоть и были еще маленькими, как будто унаследовали от родителей доброту и любовь к окружающим. Шли годы, и Центр поддержки для женщин, созданный благодаря усилиям Хабиба и той самой женщины, становился все более успешным. Он привлекал все больше добровольцев, спонсоров и людей, готовых вкладывать не только деньги, но и свое время и душу. На территории центра появились новые здания, образовательный корпус, детский сад и даже небольшой парк, где семьи могли гулять и наслаждаться спокойствием. Хабиб продолжал лично следить за развитием центра. Каждую неделю он посещал его, общался с семьями и убеждался, что каждый вложенный рубль приносит реальную помощь. Тем временем женщина, став руководителем многих программ, принимала важные решения о развитии проектов. Однажды на крупной конференции в Москве, посвященной женщина, занимающаяся благотворительностью, получила неожиданное предложение от представителей крупного фонда. Вдохновленные ее историей, они предложили создать подобный центр поддержки в другой стране. Это была уникальная возможность расширить их миссию и помочь людям за пределами России. Она позвонила Хабибу, чтобы обсудить это предложение. «Ты представляешь, — сказала она взволнованно, — теперь мы можем помогать не только нашим женщинам, но и матерям в других странах». Хабиб внимательно ее выслушал и ответил: «Если у нас есть шанс изменить мир к лучшему, мы не должны терять ни секунды. Я поддерживаю тебя во всем». Открытие нового центра поддержки за рубежом стало событием мирового масштаба. На церемонию пригласили представителей разных стран, и, конечно, туда приехал Хабиб. Его речь тронула сердца всех присутствующих. Когда мы помогли одной женщине на простой заправке, мы не думали, что это станет началом такого движения. Это доказывает, что добро не знает границ. Главное, иметь желание действовать, — сказал он. Между тем, история той заправки продолжалась. С каждым годом все больше людей вспоминают, как случайный акт доброты изменил их жизнь. Эта история нашла свое отражение в фильмах, книгах и даже школьных учебниках, где о Хабибе и его великодушии рассказывали дети. Несмотря на свой глобальный успех, Хабиб и его команда никогда не забывали о своих корнях. Центр поддержки в небольшом городе, где все началось, стал символом их усилий. Он превратился не просто в место, где людям помогают, а в настоящий памятник силе человеческой доброты. Женщина, ставшая соучредителем фонда, продолжала вдохновлять окружающих своими поступками. Однажды она получила приглашение выступить на глобальном саммите в ООН, чтобы рассказать о программе, которую они с Хабибом создали. В своем выступлении она подчеркнула, как важно видеть в простых человеческих поступках потенциал для больших изменений. «Мы начинали с малого», — говорила она перед огромной аудиторией. «Одна встреча на заправке изменила мою жизнь и стала началом цепной реакции добра. Но это могло случиться только благодаря вам». Ее слова, полные искренней заботы и бескорыстия, глубоко тронули сердца многих людей. После ее выступления к ней потянулись представители разных стран, стремящиеся перенять ее модель и применить ее в своих сообществах. Тем временем Хабиб активно работал над запуском новой инициативы. Он решил, что следующим этапом деятельности фонда станет поддержка молодых спортсменов из малообеспеченных семей, чтобы дать им возможность реализовать свои мечты. Эти начинания уже привлекли внимание международных спортивных организаций. Открытие спортивного центра для молодых талантов стало
настоящим событием года. Хабиб сам провел первую тренировку с детьми, вдохновляя их на упорство и веру в свои силы. В конце занятия он сказал: «Каждый из вас может достичь всего, о чем мечтает. Главное, не забывайте, откуда вы начинали, и никогда не теряйте доброты к другим». В то же время женщина, которая когда-то боролась за свою жизнь и жизнь своих будущих детей, организовала круг встреч для женщин, переживших похожие трудности. Преодолев трудности, эти женщины поняли, что их история тоже должна быть услышана. Они начали делиться своим опытом в социальных сетях, выступать на благотворительных форумах и даже участвовать в документальных проектах. Фонд Хабиба стал настолько большим, что получил глобальную награду за вклад в решение социальных проблем. Но это не стало для Хабиба поводом для остановки. В одном из своих интервью он говорил: «Помощь никогда не бывает окончательной, пока вокруг нас остается хотя бы один человек, который нуждается в поддержке». Эта история уже затронула миллионы сердец. Но настоящая ее сила заключалась в том, что каждый из участников вдохновлял других делать то же самое. Добро – история, изменившая жизни тысяч людей. Однажды на заправке был совершен простой поступок, который стал отправной точкой для многих изменений в жизни. Эта цепная реакция добра продолжалась, создавая новые истории, которых мир еще не знал. С каждым годом движение, начатое Хабибом и той самой женщиной, набирало обороты. Теперь у фонда было более десятка крупных центров в разных странах. Их программы охватывали множество направлений: поддержку матерей, образование, спорт, ментальное здоровье и даже помощь в трудоустройстве. Женщина, стоявшая у истоков этого движения, стала не только лидером, но и символом преодоления. Ее лицо часто появлялось на афишах мероприятий, ее приглашали на телевидение и конференции. Однако она всегда повторяла, что настоящая заслуга принадлежит всей команде и людям, которые приняли идею о помощи ближним. Однажды, во время посещения одного из новых центров в Азии, она познакомилась с молодой девушкой по имени Аиша, которой фонд помог восстановить веру в жизнь. Она рассказала ей свою историю, похожую на ее собственную. Она оказалась одна, без поддержки и без надежды на будущее. Но помощь фонда изменила все. Аиша не только восстановилась, но и стала волонтером центра. Услышав ее историю, женщина была тронута. Она сказала: «Знаешь, когда-то я тоже стояла на твоем месте. И если я смогла пройти этот путь, то и ты обязательно добьешься еще большего». Женщина пригласила Аишу присоединиться к их международной команде. Этот момент стал очередным доказательством того, что цепочка добра продолжается. Тем временем Хабиб задумал новый проект – международный фестиваль добрых дел. Он хотел собрать вместе всех, кто поддерживал инициативы фонда. Этот фестиваль стал бы площадкой для обмена опытом, историей и новыми идеями. На первый фестиваль, проходивший в Москве, собрались представители разных стран. Среди участников были и обычные люди, и известные личности – спортсмены, актеры и музыканты. Каждый делился своими историями и рассказывал о том, как можно изменить мир. В финале фестиваля Хабиб и другие участники провели совместный концерт. Хабиб и та самая женщина вышли на сцену, чтобы обратиться к публике. Хабиб сказал: «Помощь – это универсальный язык, который понятен каждому». Этот фестиваль показывает, что когда мы объединяемся, мы можем достичь невероятных высот. Женщина добавила: «Вспомните, как все началось с одного простого жеста доброты. Давайте не останавливаться, в ваших руках продолжить эту историю». Фестиваль стал ежегодным событием, и с каждым годом его посещало все больше участников. История Хабиба и женщины, начавшаяся с одной встречи на заправке, превратилась в глобальное движение, объединяющее людей разных религий и возрастов. Годы шли, и влияние фестиваля добра продолжало расти. Каждый Новый год приносил все больше волонтеров и партнеров, которые вдохновлялись историей о том, как одно доброе действие изменило жизни многих людей по всему миру. Фонд Хабиба, поддерживаемый миллионами, начал получать международные признания. Награды и признания стали неотъемлемой частью этой инициативы, а ее успех вдохновил лидеров из разных стран на создание собственных благотворительных программ. Однако, несмотря на всю популярность и успех, Хабиб и его команда всегда оставались верными своим главным ценностям.
поддерживать тех, кто нуждается, и направлять все усилия на улучшение жизни людей. Они неустанно следили за тем, как программа реализуется в самых отдаленных уголках мира, уделяя особое внимание наиболее бедным и обездоленным регионам. Одним из новых проектов фонда стало сотрудничество с международными образовательными учреждениями. Вместо того, чтобы просто предоставлять стипендии для обучения, Хабиб предложил более амбициозное решение – создать международную сеть образовательных центров в наиболее нуждающихся странах. Это дало бы возможность получать образование тем, кто по различным социальным или финансовым причинам не может позволить себе учиться. Проект получил широкую поддержку. В числе множества университетов вскоре начали открываться новые образовательные центры по всему миру. Преподаватели в этих центрах становились частью студенческой сети. Женщина, которая продолжала работать в команде с Хабибом, стала наставником для новых лидеров фонда. Она вспоминала, как все начиналось, и сколько людей ей удалось вдохновить на изменение своей жизни к лучшему. Команда фонда, начавшая свою деятельность с заправки, продолжала развивать более масштабные проекты, тесно сотрудничая с Хабибом. Одна из участниц этой команды, женщина, пережившая боль и нужду, часто встречалась с лидерами мировых организаций, убеждая их в важности совместных усилий. Она проводила множество лекций для таких же людей, как она сама, которые мечтали вернуть свое счастье всему миру. Тем временем фонд начал помогать детям, пережившим конфликты и войны. Одним из самых ярких проектов стала программа, по которой семьи, потерявшие дома, могли начать новую жизнь, получив бесплатное жилье и реабилитацию. А дети продолжали учиться без забот. Один из самых успешных проектов заключался в строительстве домов для вынужденных переселенцев с соблюдением экологических норм. Семьи не только обрели новый дом, но и получили возможность ежедневно заботиться о своем новом пространстве. Все это стало возможным благодаря самоотверженной работе волонтеров и мощной поддержке тех, кто верит в силу общества. Хабиб и его команда продолжали свою деятельность, достигая новых высот. Уже многое было сделано, но еще больше предстояло совершить. Их пример демонстрирует, что доброта и помощь могут творить настоящие чудеса и менять жизни в самых разных уголках мира. Когда фонд Хабиба начал стремительно развиваться, он осознал, что пришло время для более амбициозных шагов. Основной акцент был сделан на обучении и развитии, которые не только меняют жизни людей, но и создают более устойчивое будущее. Хабиб и его команда начали активно инвестировать в инновационные стартапы, разрабатывающие решения для самых актуальных глобальных проблем, включая энергетическую безопасность, снижение загрязнения воздуха и устойчивое сельское хозяйство. Вместе с несколькими крупными университетами и учеными они стремятся найти новые пути к процветанию и гармонии. Был разработан проект по использованию возобновляемых источников энергии в труднодоступных районах. Это позволило установить солнечные панели и небольшие ветряные установки, что дало доступ к электричеству сотням деревень, которые раньше были вынуждены использовать опасные и дорогие дизельные генераторы. Как и всегда, главным приоритетом было создание рабочих мест для местных жителей. Благодаря этому они могли участвовать в процессе и получать доход. Параллельно с этим фонд начал проводить международные конкурсы стартапов для экологических и социальных предпринимателей. Он поддерживал перспективные идеи и помогал их реализовать. Выигравшие конкурсы стартапы получали финансирование, а также помощь специалистов и менторов, что значительно увеличивало их шансы на успех. Эта инициатива быстро стала известна среди молодежи, которая хочет сделать что-то значимое для мира. Один из самых важных проектов, поддерживаемых фондом, был посвящен образованию и продвижению науки. Программа была направлена на то, чтобы помочь молодым людям раскрыть свой потенциал и внести свой вклад в развитие науки и техники. Идея привлечения студентов из развивающихся стран в технологические университеты мира становилась все более популярной. Хабиб был убежден, что будущее человечества неразрывно связано с технологиями. И именно молодые люди, обладающие знаниями в области информационных технологий и инженерии, способны решать самые важные мировые проблемы. Женщина, которая когда-то помогла создать фонд, продолжала вести различные образовательные программы, семинары и тренинги для тех, кто стремится изменить свою жизнь и внести свой
вклад в развитие общества, ее неоднократно приглашали в разные страны, чтобы она поделилась своей историей и рассказала о том, как можно преодолеть трудности и достичь успеха, несмотря на любые жизненные испытания. Созданные образовательные центры стали основой для множества проектов, направленных на расширение возможностей для детей и подростков из малообеспеченных семей. Например, в Южной Азии были открыты школы, где, помимо традиционных предметов, дети обучались основам финансовой грамотности. Не только программы для молодых предпринимателей привлекли внимание, но и проекты, направленные на поддержку пожилых людей. Хабиб, признавая ценность жизненного опыта и уроков, разработал программу поддержки для пожилых, которая включала разнообразные тренинги по цифровой грамотности и курсы здоровья и фитнеса. Фонд сотрудничал с местными центрами, где пожилые люди могли развивать новые навыки и оставаться активными в обществе. Этот проект стал еще одним шагом в продвижении принципов инклюзивности и заботы о каждом человеке, независимо от возраста. С каждым годом вклад фонда становился все более значительным, и программа распространялась на все большее количество людей. Однако помимо материальной помощи, в мире существует потребность в наставниках и учителях, которые могут вдохновить и озарить жизнь людей. Поэтому фонд начал сотрудничать с успешными предпринимателями, вдохновляя их на создание новых проектов и идей. Они готовы были передавать свои знания и опыт тем, кто стоял на пороге больших перемен. Но самое главное, они создали глобальное сообщество людей, готовых изменить мир. Это сообщество было реальным и активным, и каждый его участник чувствовал, что его поддержка имеет значение. Будь то фермер из далекой деревни или студент из мегаполиса, каждый знал, что может внести свой вклад в улучшение жизни на планете. Продолжающийся путь фонда Хабиба и его основательницы стал для всех примером того, как доброта и единство могут оставить неизгладимый след в мире. Они меняли жизни не только тех, кто получал помощь, но и тех, кто ее оказывал. Как и в других проектах, идея начиналась с малого, но мечты, рождаясь, могут создавать чудеса. Прошло много лет с тех пор, как Хабиб Нурмагомедов и его команда начали менять мир, начиная с небольшой доброты на заправке и переходя к глобальным инициативам, охватывающим весь мир. Их работа вдохновила миллионы людей по всему миру на стремление к большему, открытость, к добру и активную борьбу за улучшение мира. Проект Хабиба, который вначале казался личной инициативой, стал важным элементом глобального движения за справедливость, устойчивое развитие и помощь тем, кто в ней нуждается. Международное сотрудничество, экологические программы, обучение и развитие молодых талантов – все это стало неотъемлемой частью основного идеала – помогать каждому, кто нуждается. Компания переросла в международное сообщество, объединив предпринимателей, лидеров, ученых и простых людей, готовых верить, что коллективное усилие может изменить наш мир. Они построили не только новый социальный уклад, но и создали пространство, где все чувства, доброта, солидарность и помощь могли проявляться в реальности. Миллионы благодарных людей не могли поверить, что еще несколько лет назад, еще несколько десятилетий назад такие изменения казались невероятными. Но эти люди начали действовать, вдохновляя других активистов и решая проблемы в своих странах. Наследие, оставленное командой, стало бесценным для будущих поколений. Даже после того, как их лидер завершил свой путь, его слова и поступки продолжают менять мир. История продолжается. Благодарим вас за то, что были с нами. Мы все можем стать частью глобальных изменений и оставить свой след в этом мире.